Спочатку все було мале. Ну там раковини, спірохети різні, в общем, то що з моря вилізло. Потім знов все велике, динозаври, сякі там бронтозаври. Потім знов все мале. Знов яке падло. Миші, комарі, клопи, пігмії, всякі карліки. Потім знов все большое. Дракони як бугаї, бугаї, які не знаю, що. з мобільними телефонами та ж історія. І сьогодні у нас на обзорі вот таке от добро. Huawei Ascend Mate. встречи со старыми знакомыми? Тогда этот смартфон для вас. Стоит прислонить его к уху, и полная неузнаваемость гарантирована. Единственное, Mate войдет далеко не в каждый карман. Хотя... Корпус аппарата выполнен из пластика. Спереди прочное защитное стекло. На выпуклой тыльной панели приятный на ощупь и хватки софт-тач. Также будет модель белого цвета. Там вместо софт будет глянцевый пластик, подобный тому, который используется в Huawei D2. Торцы здесь пластиковые, а не металлические, как может показаться на первый взгляд. Корпус неразборный. Сим-карта и карта памяти microSD устанавливаются сверху и сбоку. С размещением других элементов управления и разъемов никаких ненужных сюрпризов не будет. Все именно там, где и должно быть. Дисплей с диагональю в 6,1 дюйм выполнен по технологии IPS с разрешением 1280 на 700 20. Плотность пикселей по сегодняшним меркам вряд ли сможет кого-то впечатлить и составляет 241 точку на дюйм. Но благодаря большому дисплею вы будете держать его от глаз несколько дальше, чем обычный смартфон, и пикселизация практически не будет заметна. Устройством вполне можно пользоваться ярким солнечным днем и в полной темноте. Цвета естественные, цветопередача очень хороша, в общем, твердая пятерка. Из приятных особенностей можно отметить возможность управления смартфоном в перчатках даже через обложку чехла. На вопрос, зачем такой большой, однозначно вопрос дать сложно. Но стоит вам посмотреть фильм на таком экране, поиграть в игру или посидеть часок-другой в интернете, и задавать его вам просто не захочется. Зато появятся совсем другие вопросы. Сколько стоит, как долго работает аккумулятор и какова производительность. Теперь перейдем к ответам. Стоить Mate будет около 4000 гривен, что существенно дешевле основных конкурентов. Ах да, и первое время будет эксклюзивно продаваться только в розетке. С автономностью все очень хорошо. Да и могло ли быть иначе приемкость аккумулятора 4050 мАч. Широкий жест от души на все деньги, так сказать. Смартфон? спокойно проработает сутки в очень интенсивном режиме использования. А с перерывами на поспать, покушать и поработать, два дня использования вам гарантированы. Конкурент Galaxy Note 2 проработает лишь чуть дольше, несмотря на дисплей существенно меньшей диагонали. Отправляясь в поход, можете перевести смартфон в режим энергосбережения, что позволит вам находиться на связи до 5 дней. А вот постоянно использовать Mate в этом режиме не очень комфортно, появляется подтормаживание. Основан друг на четырехъядерном процессе HiSilicon K3 V2, уже знакомый нам по смартфону Huawei D2. Но если там из-за Full HD разрешения он откровенно потормаживал и нагревал смартфон до невероятных температур, то тут все работает плавно. И несмотря на не самую быструю по тестам видео под систему, практически все новые игры идут без подтормаживаний, кроме пресловутой Real Racing 3, которая тормозит даже на топовых смартфонах. В общем, производительность не рекордна, но вполне достаточно. Кстати, большому корпусу хороший динамик, так что звучит мейд громко и чисто. Объем оперативной памяти составляет 2 гигабайта, так что постоянные загрузки заново выгруженных из памяти программ и веб-страниц, долгий старт камеры и основных приложений вам не грозят. Ну а любители хранить на смартфоне все свое добро порадует возможность устанавливать карты памяти microSD объемом до 64 гигабайт в дополнении к 8 гигабайтам встроенной памяти. Работает Mate под управлением Android 4.1.1 с фирменной оболочкой Emotion UI 1.5. И название ее не случайно. Она действительно может дарить вам приятные эмоции каждый день. Тут просто-таки невероятное количество предустановленных тем, которые меняют не только внешний вид ярлыков, звуки и обои, но и экран блокировки. Тут вами рисунки дудл, и аниме. Как и в D2, все ярлыки и приложения размещаются на экранах рабочего стола, меню приложений отсутствует. Где-то я это уже видела. Предвосхищая вопрос от людей с ладонями обычных размеров, можно ли использовать Mate одной рукой, отвечаю производитель позаботился о том, чтобы некоторые действия, такие как набор текста или номера, вы, приловчившись, все-таки могли совершать одной рукой. А в остальном же тут все как в анекдоте. Нет ручек, нет конфеток. Полноценная работа подразумевает использование двух конечностей одновременно. Как и в случае с разрешением дисплея, производитель пошел по пути разумной достаточности и с камерой. Тут установлен не остромодный 13-мегапиксельный модуль, а проверенная временем 8-мегапиксельная матрица. В интерфейсе камеры есть все необходимые настройки, режимы и опции. Следящий автофокус также присутствует. Видео смартфон пишет в формате Full HD. При хорошем освещении камера показывает отличные результаты, а вот контрового света и съемки в темноте не любит. Результатами станут сильная фиолетовая засветка в первом случае и заметный шум на снимке во втором. Эра больших смартфонов только начинается. Ведь до недавнего времени, кроме компании Samsung, никто не удел внимания этому сегменту. Полагаю, в 2013-м мы увидим много подобного. Один Galaxy Mega 6 3, чего стоит. Но основным преимуществом Mate перед всеми остальными, несомненно, станет его отличное соотношение цена-производительность. Одним словом, если вам кажется тесноватыми рамки дисплеев обычных смартфонов, а постоянно на носить при себе полноразмерный планшет вы не готовы, обязательно присмотритесь к Mate повнимательнее. Он с успехом заменит вам и то, и другое.